Смотрите, братва, какое нахуй сегодня пасмурное небо. Солнце, блядь, с 2 часов не видно. Я тем самым временем ожидаю на ЗАГСе. Жду людей, пока они выскочат. И что? Поеду, отвезу их в ресторан. И после ресторана... Смотри, какой секс. Поеду пить вот эту бомбочку. Бля, когда весь день один сам с собой наедине, бля, голова кукуха едет, ёбнешься. Или даже что есть. Не охуеешь.